Старт 26 года, старт серии гонок по овалу на кроссовых мотоциклах на шипах. И в этом сезоне объединяют силы две команды. Это Назаров MX Training и Techno Rap Racing, enduroschool.ru. Мы постараемся общей тимой показать хороший результат по итогам целой серии гонок, состоящей из 3 этапов. Видите за новостями, оставайтесь в курсе.